Здравствуйте, дорогие ребята! Сегодня я хочу вам рассказать сказку Анны Бердниковой «Зайкина колыбельная». Зайка очень любил играть в разные игры. С папой он играл в догонялки. Это веселая игра, только маме почему-то она не очень нравилась. Маме больше нравилось играть в прятки. Зайке прятки тоже не очень нравились. Ему вообще не нравилось играть. И укладываться спать ему тоже не нравилось. Поэтому Зайка всегда грустил, когда вечером мама говорила ему: «Зайка, пора умываться и чистить зубки, скоро ложиться отдыхать». Ему было печально. Мама говорила, что ложиться отдыхать надо, чтобы были силы. Но у Зайки и так было очень много сил. Иногда Зайка пытался сказать маме об этом и даже показывал, как много у него этих самых сил. Он мог бы бегать и прыгать еще очень долго, но маму было не уговорить. «Зайка, пора умываться и чистить зубки. Скоро ложиться отдыхать», — снова и снова повторяла она. Зайка собирал свои игрушки и грустный отправлялся умываться. Однако не все было так грустно и печально. Были выкладывания спать и приятные для Зайки моменты. Когда Зайка надевал пижамку и ложился в постель, мама приходила к нему в комнату, садилась рядом, нежно брала его за лапку и пела ласковым голоском колыбельную песенку. Мама знала колыбельных песен много, но самой любимой песенкой Зайки была колыбельная про кота. В песенке у кота была чудесная колыбелька и постелька, но Зайки обязательно была лучше. Поэтому, когда мама садилась на край постели, Зайка быстро загадывал: «Сегодня про кота!» Мама нежно улыбалась: «Хорошо, мой дорогой!» У кота колыбелька золота, а у дитятки моего есть покраше его. У кота периночка пухова, а у дитятки моего да помягче его. У кота подушечка хороша, а у дитятки моего есть получше его». Мама еще немного сидела рядом с Зайкой, нежно гладила его по спинке и лапкам, заботливо укутывала одеялом. «Мама, а завтра ты споешь эту песенку еще раз?» «Посмотрим, если успеешь загадать». «Тогда я загадаю прямо сейчас», — бормотал сквозь сон Зайка. «Хорошо, Зайка, договорились», — с улыбкой говорила мама. «Спокойной ночи, мой любимый!» А Зайка уже ничего не отвечал, потому что уже крепко спал. Мама гасила свет и еще раз нежно целовала своего спящего Зайку в ушко. Thank you.
кустом, зайка спал сладким сном. Зайка, шутник, озорник. Ах, как спится сладко, с кочерышкой в лапке, хвост у мышки шалуну. Зайка, Гришутка, серая шубка, где ты был, побывал, где озоровал? Зайку ждет мама на лесной поляне, где живой мальчик, непоседа зайчик. Ребята, я надеюсь, что вам очень понравилась сказка. До новых встреч!